Двери мерзко скрипят, сказал владелец этой машины, а мы уже знаем, где копать. Итак, снова кияк опять. Начинаем разбирать дверные карты. Откручиваем, отщелкиваем и снимаем дверную карту. Сразу видим, где карта двери терла об кузов, местами уже пробита до металла. Осматриваем дверную карту, видим отношение к клиентам предыдущего ателье. Меняем заломанную клипсу, благо у нас их в достатке. Клеим ленту шумов специфик по стыку обшивки двери. Собираем обратно и снова скрипит. Поэтому берем кусок вибры, нарезаем мастику полосками и клеим прямо на кузов в нужных местах. Кто-то скажет, что это колхоз, но на заводе Рено с вами поспорят. Защелкиваем все обратно и наслаждаемся отсутствием скрипов. Получаем положительный отзыв от клиента, лайк, подписка, у меня для вас еще целый вагон полезного контента.